7 апреля, Благовещение. В Гомеле такая вот погода. Метет третьи сутки. Ночь всю шел снег очень сильно. И сейчас метет, был немножко перестал. Ветер поднялся, у нас ветра не было такого сильного. Сейчас ветер поднялся. Птицы прилетели в шоке. На кустах, на всем лежат шапки снега. Вот такая погода в Гомеле. Вышли погулять, пока не было снега, солнышко выглядывало. Теперь метель началась, пойдем домой. Да, пойдем домой? Красиво. Погода классная. Такая бы погода в январе, в феврале. На Новый год, это у нас на Новый год снега не было. Зато будет снег на Пасху. Есть на Благовещение. Что-то в природе меняется, наверное.